Майстер-класи з тактично-військової підготовки провела для студентів Кропивницького молодіжна рада. У машинобудівному коледжі представники Червоного Христа показали студентам, як надавати першу медичну допомогу. кажуть, отримані знання допоможуть особливо в зимовий період, коли люди через лизькі тротуари можуть травмуватися. Громадська організація цитадель ознайомила молодь із екіпіровкою військових, дали її приміряти навіть на собі. Також розказали і показали, як користуватися холодною та автоматичною зброєю. показали тяжелые, тяжелые, легкие бронежилет. тяжелые для штурмовых операций, легкие бронежилет для э, разведывательных рейдовых и диверсионных э, мероприятий, систему э, работы с оружием, с автоматическим оружием и с холодным, э, что является общим базовым комплексом подготовки военных и э, спецпризначенцев, ну, бойцов наших специальных специального назначения и в школах аналогично ее тоже надо внедрять для того, чтобы люди могли научиться работать с тем же оружием. Это культ... Культура движений, культура э, обращений. Узнал про экипировку, попробовал, так как я сильно хочу в армию пойти. Для меня это интересно, и появилось желание записаться на рукопашный бой. Просто когда рассказывают это одно, а вот увидеть, как это все на практике очень хорошо показали, очень интересно, и большинство было очень полезно.